Всем привет, друзья! Вы на канале Дом Советов. Сегодня я хочу вам рассказать, почему я больше не засыпаю стиральный порошок в выдвижной ящик стиральной машины. При этом качество стирки значительно улучшилось. Сегодня я вам все расскажу, но прежде чем начать, я как всегда попрошу подписаться на мой канал. Итак, почему же я перестала засыпать порошок в машинку стандартным образом? Это случилось после того, как я прочитала отзыв в интернете одной женщины. Она писала, что с ней случился неприятный инцидент. Она даже сразу не поняла, что случилось, и в панике бегала по квартире. Из-за порошка в один прекрасный момент закрылось отверстие слива воды, и весь пол в ванной оказался залит водой. При этом она затопила своих соседей снизу. Она объяснила это тем, что порошок собирается в комки. Это признак высокого содержания кальцинированной соды. Именно по этой причине с ней случилась эта неприятность. Так вот, что же делать? Перед тем, как начать стирку, необходимо засыпать небольшое количество стирального порошка прямо в барабан. То есть не использовать отсек для порошка в машинке. Вы можете подумать, что если бросать порошок в барабан машинки, ему будет недостаточно времени для растворения в воде. Но могу вас заверить, что все не так плохо на самом деле. Я беру мерную ложку, как обычно, отмеряю нужное мне количество порошка и засыпаю его в барабан. Точно такое же количество я засыпала раньше в специальный отсек машинки. Если так сильно необходимо и вы обнаруживаете, что часть порошка осталась на вещах, то можете пользоваться программой дополнительного полоскания. Если вещей немного и не относительно небольшие, то этот режим вам не понадобится. Обычно дополнительное полоскание я включаю, когда стираю крупные вещи типа куртки или постель. Также зачастую я использую порошки в жидком виде, это очень удобно. Друзья, если видео было вам полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео.